находимся в минеральных водах на 2 часика. Тусим. Наелись тут пиццы. В самом фешенебельном месте. Вот так тут. Золотой Ленин даже есть. Так, это мы сейчас подходим к нарзанной галерее. Будем сейчас успевать водиться там. Да. Давай, помнишь, как ты хаш пробовала? Давай теперь обзор этой сульфатной воды. Сегодня мы пьем сульфатную воду. По полной нельзя тут, потому что она воняет. Она и вот так очень сильно воняет. Яйцом. Ну как? Пойдет. Пойдет? Ну не настолько противно, чтобы было невозможно Не так пить. противно, как хаш. Да, ну хаш был противнее намного. Фрецочка намного лучше, чем в Турции. Ох, намного лучше. Уже забрались на высоту больше 1000 метров. Дышится вообще отлично. Ощущаешь себя новым человеком. Молоденьким. Переродившимся на этой горе. Молодым, сильным, Здоровым. Солнышко садится. На верхнем седле. На верхнем седле сидим. Ромин гештальт закрываем по туристической тропе. Ну и запах тут, конечно, прям шиповник, розы везде растут тут вообще. И в долине рос, и не в долине рос. Снежинка в Кисловодске. Кушаем шашлык, крошку, салат, 2 пончика, бургер, чай и милкшейк. Все это у нас вышло на 6 соток. Куча бюджета.
Alsnapoti chamokonda alviski chamonatali adeknapotomi ambe sakwali shemonatali anana nina o tanina nina o tanana nina o tanina nina o go kisigisa kachamoti kisigisa salimasuigo kita. Сегодня 5-й день нашего отдыха. Сегодня мы взяли машину на прокат X-Trail Nissan и едем в сторону Боржоми. Siamo nanaina, Jenny Tabagatsuyamo nanaina, Avitiro Sakavarelo nanaina, Tamana Isavale Wala nanaina, Там не кормят и не наливают. Мне все понравилось. Твоя комната понравилась? Простая? Нет, мне только элегантно. Проблемка произошла. Нафиг аккумулятор. Давай, попробуй. Час мы еще не ели. Ужас, живот сегодня. ვეღარც კარავში შევსულ ვარ, ვეღარცინ გადმიხედია. ვეღარც კარავში შევსულ ვარ, ვეღარცინ გადმიხედია. ეცე გადმოვალ მგებლივით, ევქებ დავყო. Сейчас вы слушаете меня. Выйдите из вагона, пройдите на правой стороне около 1 километр пешком, по дороге корпусе, еще идете, в лес заходит дорога. Зайдите в лес глубже, из Серафима Саровской церкви. Там глубже, там желание напишите и под камень положите. Напишите там, что мой муж с женщинами не ходили, деньги приносили домой. Поможет? Поможет. Не уверена. Вот, не поможет. Моя жена про меня написала, что я с женщинами не ходил. И когда я собираюсь познакомиться с женщиной, у меня давление поднимается 208. А меня все ругают мужчины. Вот, А я высадим дедушку. Даете давай, секрет? я, понимаете, стараюсь. Эти женщины, видите, смеют, шутка, я не верю. ამაღამ ჩემთან არახარ, ჩემს თვალწინ მხოლოდ ქედია. ვეღაც კარავში შევსულ ვარ, ვეღაცინ გადმიხედია. ვეღაც კარავში შევსულ ვარ, ვეღაცინ გადმიხედია. ვეღაც კარავში
Я думаю, что я опять не буду пить эту воду, скорее всего. Сорян, я все выпью. Роме 4 литра боржоми. Вообще я вылечусь от всех болезней, главное, чтобы камни не двинулись в почки. Ամաղավ չեմ տանար ախար, չեմ թոլցին խալող կդիա, վեղած կարավ շիշե ու սուլուար, վեղածին գադմի խդիա, վեղած կարավ շիշե ու սուլուար, վեղածին գադմի խդիա. Ես է գազմովանմ գևլիվին, էվքև դավով իմ դինա. до моря. Yeah. Yeah. Солнышко не сильно жарит, но тепло.
Сегодня с Риточкой решили зайти в европейский Макдональдс. Это чудо архитектуры в Грузии. Отлично, можно заправиться, поесть. Сразу все вместе. Мы в ботаническом саду в Батуми. Запах тут обалденный просто. И очень красиво. Парк разделен на секции разные. Австралия, Новая Зеландия, Азия. И соответствующие растения, которые в этих регионах растут. Парк был основан в 1881 году. Запах тут просто непередаваемый. Просто вообще какими-то пахнет фиалками, что ли.
цветами, ромашками, все вместе.
Пойдем с конем, полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать. Благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Приобретаются билеты. Детям 5 копеек, членам профсоюза 10 копеек. И членам... Очень кстати. И членам профсоюза 30 копеек. Почем билеты? Членам профсоюза 10 копеек. Но так как представители милиции могут быть приравнены детям, то с вас по 5. Дайте нам 10 билетов. Давай это вот так, Саша.